أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я продолжу свои повествования о некоторых походах Сария без участия посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. История напоминает нам об одном из таких походов под командованием Хазрата Зайда бин Хариса. Этот поход состоялся в месяце Джумада аль-Авваль в 6-м году по хиджре в местности под названием Хасми. Этот военный поход был направлен против племени Бану Джузам. Хасми – это город, который находился на расстоянии 8 суток пути от Медины. В те времена такой путь считался долгим. Аллама ибн Каим в своей книге Ибадуль Маат написал: «Несомненно, этот поход был организован после заключения Худайбийского мирного договора, то есть в 7-м году по хиджре». Хазрат Мирза Башир Ахмад, собрав материалы из разных исторических источников, привел следующие комментарии. Что касается даты этого похода, то здесь есть одна неясность, о которой необходимо упомянуть. Ибн Саад и вслед за ним другие ученые и биографы зафиксировали, что этот поход состоялся в месяце Джумада аль-Ахира в 6-м году по хиджре. Эта дата была объявлена ими достоверной. Однако Аллама ибн Каим в своей книге Задуль Маат уточнил, что этот поход состоялся в 7-м году по хиджре после заключения Худайбийского договора. Возможно, основанием для утверждения Ибн Каима является то, что в повествовании говорится о том, что причиной этого похода было то, что Дихья Калби возвращался в Медину после встречи с кесарем, Бану Джузам ограбили его в пути. Подтверждается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Дихью, да будет доволен им Аллах, к Цезарю с письмом после заключения Худайбийского договора. Поэтому этот инцидент ни в коем случае не мог произойти до заключения Худайбийского договора. Это доказательство само по себе является абсолютно ясным и очевидным. И в свете этого повествование Ибн Саада заслуживает быть отклоненным. Однако, по мнению этого скромного человека, есть одно объяснение, на которое Аллама ибн Каим не обратил внимания, а именно, возможно, Хазрат Дихья, да будет доволен им Аллах, совершал поездку в Сирию для встречи с кесарем не один раз. Иными словами, в первый раз, то есть до заключения Худайбийского договора, он отправился по собственной воле с целью торговли и также встретился там с кесарем. Во второй раз после заключения Худайбийского договора он отправился туда с письмом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил его в качестве посла, выбрав его на основании того, что раньше он уже встречался с кесарем. Это объяснение также подтверждается тем фактом, что Ибн Исхак написал, что во время своей первой поездки Хазрат Дихья, да будет доволен им Аллах, имел при себе товары для торговли, но в его поездке после заключения Худайбийского договора позже не было никакой видимой связи с торговлей. Возможно, также эта поездка Хазрата Дихи, да будет доволен им Аллах, была предпринята просто с целью торговли, и рассказчик Ибн Саад перепутал его вторую поездку с его первой поездкой и присоединил упоминание о встрече с Цезарем и его подарках к этому повествованию на основании своего. Но Аллах знает лучшее.
के हालात व वाक़यात के बारे में मज़ीद तफ़सीलियों बयान हुई है। इब्न इसहाक़ ने बयान किया Существуют и другие повествования об этом походе. Ибн Исхак сообщил, что Рифа бин Зайд Джузами пришел к своему народу с письмом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он призывал их к исламу, и эти люди приняли ислам. В это время Хазрат Дихья бин Халифа Аль-Кальби возвращался от римского кесаря. Он был отправлен посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к римскому кесарю. Цезарь одарил его дарами и облачил его в царское одеяние. В пути он встретил Хунайда ибн Ауса и его сына Ауса ибн Хунайда. По мнению Ибн Саада, Хунайд ибн Аус и его сын Аус ибн Хунайд встретились с племенем Салия, которое являлось одной из ветвей племени Джузам. Эти двое напали и отняли у Хазрата Дахи все. Они ничего не оставили ему, кроме старой одежды. Они оба сразились с ним и отняли у него все его имущество. Хазрат Дахья пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он рассказал ему о произошедшем с ним и попросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отомстить за него Хунайту и его сыну. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил туда Хазрата Зайда бин Харису с 500 воинами и вместе с этим войском отправил туда и Хазрата Дихью. Хазрат Зайд шел ночью, а днем скрывался, и с ним был один проводник из племени Бану Азра. Здесь также собрались некоторые племена, такие как Бану Джузам, а также племя Гатфан, Бану Ваиль, некоторые люди из племен Салман и Саад бин Хузайм. Когда Рифа ибн Зайд принес письмо посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, к своему народу, они находились в местности Хиратуль-Джадли. Местность Хиратуль-Джадли была черной каменистой землей в области Джузам, а Рифа в это время находился в районе Кура-Рабва. В книге упоминается, что Кура – это местность в районе обитания племени Бану Джузам. Рифа ничего не знал об этом событии. Вождь племени Азра утром проводил Хунайда и его сына, а также их людей к месту их проживания. Сподвижники напали на этих людей и убили их, пролилось много крови, Хунайд и его сын были убиты. Они захватили их скот и женщин. Было захвачено 1000 верблюдов и 5000 коз. 100 женщин и детей были взяты в плен. Упоминается о том, что после этого нападения племя Джузам, ветвь племени Бану Зубайб, прибыло в Медину. Едва Зайд прибыл в Медину, как вести о его походе дошли до людей из племени Бану Зубайб, которое было ветвью племени Бану Джузам, и они вместе со своим вождем Рифа бин Зайдом явились к пророку Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказали: «О посланник Аллаха, мы стали мусульманами, а с теми, кто еще не принял ислам, вы заключили мирное соглашение. С теми, кто не стали мусульманами, был заключен мирный договор. Однако отправленное вами войско напало на них и убило некоторых из них». Они взяли в плен людей и захватили трофеи, в то время как мы уже стали мусульманами. Почему наше племя было вовлечено в это? Почему на нас напали? Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да, это правда». Далее, не приводя никаких доказательств, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ты прав, но Зайд об этом не знал». Затем он неоднократно выразил сожаление о тех, кто был убит во время этого нападения. Абу Зайд, который был товарищем Рифа, сказал: «О посланник Аллаха,
У нас нет никаких претензий относительно убитых. Это произошло из-за недоразумения. Но те, кто остался в живых, и то снаряжение, которое Зайд забрал у нашего племени, должны быть возвращены нам. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да, это абсолютно верно. Они также захватили 1000 овец, верблюдов и другое имущество». После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, немедленно отправил к Зайду Хазрата Али, и в качестве знака от себя он вручил ему свой меч. Он приказал Зайду освободить племенников и имущество, захваченное у этого племени. Зайд, получив этот приказ, сразу же освободил всех заключенных и вернул захваченное ими имущество. Это было огромное богатство. Мусульманам было предъявлено обвинение в том, что они совершили нападение с целью захвата трофеев. Этот пример показал, какой уровень нравственности желает установить ислам. Сегодня мусульмане убивают друг друга просто из-за вражды, не говоря уже о том, как они обращаются с теми, с кем ранее были заключены соглашения. Повествуется также еще об одном походе Хазрата Зайда бин Хариса. Этот поход был в долину Аль-Кура. Этот поход состоялся в месяце Раджаб в 6 году по хиджре, почти через месяц после похода в Хасни. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил в этот поход Хазрата Зайда бин Хариса. Относительно долины Кура повествуется, что она находится к северу от Медины по пути в Сирию на расстоянии 350 километров. Согласно еще одному повествованию, в этих местах обитали племена Мазхадж и Хуза. Там также жило несколько людей из племени Бану Музир. Однако в этом походе не было сражений. Тем не менее, Ибн Хишам сообщил о том, что в долине Аль-Кура состоялось сражение с племенем Бану Фузара. При этом несколько сподвижников обрели мученическую смерть. Хазрат Зайд также был сильно ранен, но Всевышний Аллах уберег его. Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Жизнеописание печати пророков» также написал о том, что это сражение состоялось. Затем упоминается о походе Хазрата Абдурахмана бин Ауфа. Это был поход в местность Даматуль-Джандаль в месяце Шабан в 6 году по хиджре. Даматуль-Джандаль находится на границе Сирии, примерно на расстоянии 450 километров к северу от Медины. Ибн Исхак и Мухаммад бин Умар передали от Абдуллы ибн Умара ибн Хаттаба, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вызвал к себе Абдурахмана бин Ауфа и приказал ему готовиться к военному походу. Он сказал ему: «Иншаллах, сегодня или завтра я отправлю тебя в поход». В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: относительно подготовки и отправления в этот поход Ибн Исхак записал интересное повествование Хазрата Абдуллы бин Умара, да будет доволен им Аллах, о том, что однажды, когда они находились в обществе посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, Хазрата Усмана, да будет доволен им Аллах, Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, да будет доволен им Аллах. Перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предстал молодой человек из числа ансаров и спросил: «О посланник Аллаха, кто из верующих самый великий?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Тот, кто превосходит всех в нравственности». Затем он спросил: «О посланник Аллаха, тогда кто самый праведный?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Тот, кто много помнит о смерти и готовится к ней заранее». После этого сподвижник из числа ансаров замолчал, а посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посмотрел в нашу сторону и сказал: «О община мухаджиров! Есть 5 зол, от которых я прошу защиты у Аллаха, чтобы они никогда не прижились в моей умме, потому что любой народ, в котором они развиваются, уничтожается ими.
Во-первых, непристойность и блуд не распространяются ни в одном народе без того, чтобы они не начали совершать их публично, и как следствие не начали проявляться такие болезни и эпидемии, как у тех, кто был до них. Во-вторых, ни в одном народе не укоренилось зло нечестности в весах и мерах, без того, чтобы на них не были ниспосланы голод, лишения, невзгоды, тираническое и несправедливое правление. В-третьих, ни один народ никогда не проявлял лени и небрежности в уплате заката и в благотворительности, без того, чтобы вследствие этого он не испытывал недостатка в дожде, настолько, что если бы Аллах не заботился о животных и скоте среди своих творений, то такой народ навсегда был бы лишен дождя. आज की दुनिया में तो ये हम आम देखते हैं। इससे पनाह मांगी यहाँ वसल्लम ने। मुसलमानों को खास तौर पर इस पर गौर करना चाहिए। В-четвертых, ни один народ никогда не нарушал завет Бога и его посланника, без того, чтобы в результате этого над ними не стал править другой народ из числа их врагов, который стал узурпировать их права. В-пятых, никогда ученые и лидеры какого-либо народа не выносили решений в религии, пытаясь исказить шариат, закон Божий, в своих целях, без того, чтобы в результате этого не возникали в нем насилие и конфликты. किसी कौम ने ज़कात और Это золотое обращение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прекрасное понимание причин, лежащих в основе подъема и упадка нации. हत्ता के और खुदा Более того, если мусульмане пожелают, оно может послужить прекрасным уроком и в наши дни. ये भी अल्लाह ताला के अज़ाब की निशानी है। इसे ही पनाह मांगनी चाहिए। Эти золотые слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, являются наилучшим комментарием причин, лежащих в основе подъема и упадки нации. कि इन पर कोई गैर कौम उनके दुश्मनों से मुसल्लत न करे। Если мусульмане пожелают, то это может стать для них отличным уроком и в наше время. Однако, увы, если бы только мусульмане задумались над этим. अल्लाह ताला रहम करे और इनको समझ दे। पंजम, कभी किसी कौम के उलमा और अइम्मा ने खिलाफ शरीयत फतवे दे देकर शरीयत को Относительно этого военного похода Хазрат Абдулла бин Умар повествует. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел Хазрату Абдурахману бин Ауфу отправиться ночью в Думадуль-Джандаль. Его отряд из 700 человек находился и оставался в местности Джараф. Повествуется, что местность Джараф находится в 3 милях к северу от Медины. तरक्की और तनज़ुल के असबाब पर बेहतरीन तबसरा है और अगर मुसलमान चाहें तो उनके लिए मौजूदा ज़माने में भी ये एक बेहतरीन सबक है। काश के मुसलमान इस पर गौर करें। सरिया के हालात व वाक़यात के बारे में हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुर्रहमान बिन औफ को हुक्म दिया कि रात को दूमतुल जंदल की तरफ रवाना हों। आपके लश्कर का पड़ाव जुर्फ मुकाम पर था और वो 700 अफराद थे। जुर्फ जो है इसके बारे में लिखा है कि मदीना मुनव्वरा से 3 मील शुमाल की जानब एक जगह थी। सरिया के बारे में हज़रत शीरन साहब ने लिखा है कि अब बड़ी В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «Сфера исламского влияния начала быстро расширяться, и распространение ислама стало охватывать и отдаленные регионы. Однако вместе с этим росло и противодействие в этих отдаленных регионах. Те, кто склонялся к исламу, были вынуждены сталкиваться с преследованиями со стороны своих соплеменников, и в страхе перед этими преследованиями многие слабохарактерные люди удерживались от принятия ислама. इस्लाम के इजहार से रुके Поэтому к мотивам военных походов добавился дополнительный мотив отправить войска к таким племенам, где разные люди в душе были склонны к принятию ислама, но из-за страха перед преследованиями удерживались от его принятия. दिल में इस्लाम की तरफ मायल थे। Другими словами, целью отправки этих войск было установление религиозной свободы, которой ислам придавал большое значение. उनके दोस्तों की जवानी गरज मजहबी С этой главной целью посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил войско под командованием Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, да будет доволен им Аллах, в дальний регион Думадуль-Джандаль в месяце Шаабан в 6 году по хиджре. फौजी दस्ता अब्दुर्रहमान बिन औफ की कमान में दूमतुल जंदल के दूर दराज मुकाम की तरफ रवाना फरमाया। इसी जगह की तरफ हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी 4 हिजरी में
Читатели могут вспомнить, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сам тоже был в этом месте в 4-м году по хиджре с целью установления мира. Таким образом, указанный регион уже вошел в сферу влияния ислама 2 годами ранее, и жители этого места не могли быть не осведомлены об исламском учении. Скорее можно предположить, что часть из них склонялась к исламу, но не имела смелости из-за противодействия своих вождей и соплеменников. В 6-м году по хиджре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил в Думадуль-Джандаль большое войско, состоящее из выдающихся сподвижников под командованием Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, да будет доволен им Аллах. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратился к своему близкому сподвижнику Хазрату Абдурахману бин Ауфу, да будет доволен им Аллах, и сказал: «Ибн Ауф, будь готов, ибо я хочу отправить тебя в Сирию в качестве командующего». Поэтому на следующий день Хазрат Абдурахман бин Ауф, да будет доволен им Аллах, предстал перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и он своими руками повязал тюрбан Хазрату Абдурахману бин Ауфу, да будет доволен им Аллах, и приказал Хазрату Билялу, да будет доволен им Аллах, вручить ему знамя. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, передал войско сподвижников под командованием Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, да будет доволен им Аллах, и сказал: «О Ибн Ауф, возьмите это знамя и отправляйтесь все в джихад на пути Аллаха и сражайтесь с неверными, но смотрите по сторонам, не поступайте бесчестно, не нарушайте клятвы, не калечьте тела мертвых врагов и не убивайте детей». Это заповедь Аллаха и сунна Его пророка. Возможно, в этом повествовании повествующий ошибочно опустил упоминание о женщинах. В другом месте повествуется, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправлял войско, он также подчеркивал, что нельзя убивать женщин, стариков и тех людей, чья жизнь была посвящена служению религии. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал Хазрату Абдурахману бин Ауфу, да будет доволен им Аллах, отправиться в Думадуль-Джандаль и попытаться решить вопрос мирным путем. Ведь если бы люди удержались от войны и противостояния, то это был бы наилучший вариант. Кроме того, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал наставление Хазрату Абдурахману бин Ауфу, да будет доволен им Аллах, что в этом случае ему будет уместно жениться на дочери вождя племени. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попрощался с этим войском. А Хазрат Абдурахман бин Ауф, да будет доволен им Аллах, отправился с 700 сподвижниками в Думатуль-Джандаль, расположенный к северу от Арафии и к северо-востоку от Табука, недалеко от границы с Сирией. Когда это исламское войско достигло Думы, поначалу казалось, что жители Думы готовы к войне и угрожают мусульманам мечом. Однако постепенно, благодаря посредничеству Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, да будет доволен им Аллах, они воздержались от этого намерения. Через несколько дней, благодаря проповеди Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, да будет доволен им Аллах, их вождь Азбак ибн Умар Калби, который был христианином, с чистым сердцем принял ислам. Более того, вместе с ним мусульманами стали многие люди из его племени, которые, возможно, уже были склонны к исламу в своих сердцах, а те, кто пожелал остаться в своей вере, также приняли подчинение исламскому правительству с полным удовлетворением в сердце. Таким образом, этот поход завершился большим успехом. По указанию посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрат Абдурахман бин Ауф, да будет доволен им Аллах, женился на Тамазур, дочери вождя племени Думатуль-Джандаль, и вернулся в Медину. Более того, по милости Божьей и благодаря благословению молитвы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, у Хазрата Абдурахмана бин Ауфа, да будет доволен им Аллах, родился сын от Тамазур. Он стал одним из выдающихся приверженцев ислама и достиг такого уровня знаний и мудрости, что его стали считать самым выдающимся ученым своего времени. Его звали Абу Сальма Зухри. Ибн Саад написал об Абу Сальма Зухри, что Абу Сальма был надежным факихом и человеком, часто передающим хадисы. Когда Саид бин Аас бин Умайя впервые стал правителем Медины в период правления Муавии бин Абу Суфьяна,
он назначил Абу Сальму судьей Медины. Абу Сальме было 72 года, и он умер в 94 году по хиджре. Затем упоминается военный поход Хазрата Али ибн Аби Талиба в местность Фадак. Этот поход состоялся в месяце Шабан в 6 году по хиджре. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрат Али сотни человек в местность Фадак племени Бану Саад ибн Бакр. Фадак находится недалеко от Хайбара на расстоянии 6 суток пути от Медины. В 7 году по хиджре эта местность была завоевана без боя во время сражения при Хайбаре. Теперь это большой город, в окрестностях которого развитое сельское хозяйство и много финиковых пальм. В настоящее время его называют Аль-Хайт. Посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стало известно, что они собрали войско, чтобы помочь врагам, которые хотят поддержать иудеев Хайбара. Хазрат Али шел ночью и скрывался днем. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «Опустошение, постигшее иудеев в Медине из-за их вероломства и злодейства, было подобно ноющей занозе в сердце иудеев Аравии. Кроме того, после битвы с Бану Курайза, погубившей иудеев Медины, деревня Хайбар, которая была крупнейшим центром иудеев Хиджаза, стала сборищем тайных заговоров против ислама. Более того, иудеи этого места, которые по привычке проявили себя очень мстительными, завистливыми и жестокими, стремились к изгнанию ислама и уничтожению мусульман. Следовательно, именно эти обстоятельства стали причиной битвы при Хайбаре, которая произошла в начале 7 года по хиджре, благодаря чему вся область Хайбара оказалась под властью исламского правительства. К этой цепи событий относятся и события, о которых мы сейчас расскажем. В месяц Шабан в 6 году по хиджре посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, получил сведения о том, что между племенем Бану Саад бин Бакр и иудеями Хайбара ведутся тайные переговоры, и что Бану Саад укрепляют свои силы с помощью жителей Хайбара. Получив эту весть, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил туда войско сподвижников под командованием Хазрата Али, да будет доволен им Аллах, которые, скрываясь днем и передвигаясь ночью, достигли окрестностей Фадака недалеко от места, где собирались эти люди. Мусульмане нашли бедуина, который был лазутчиком племени Бану Саад. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, заключил его под стражу и расспросил его о положении Бану Саад и жителей Хайбара. Сначала он заявил, что он ничего не знает и ни с кем не имеет никаких отношений. Однако в конце концов он рассказал обо всем, получив обещание, что он будет прощен. Затем мусульмане взяли его в качестве проповедника и двинулись к месту, где собиралось племя Бану Саад, после чего они совершили внезапное нападение. Из-за этого внезапного нападения племя Бану Саад было сбито с толку, и они бежали с поля битвы. Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, получил богатые трофеи и вернулся в Медину, и таким образом эта угроза была временно отсрочена. Затем упоминается поход Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, который был направлен к племени Бану Фузара. Этот поход состоялся в 6 году по хиджре. Племя Бану Фузара обитало в долине Аль-Кура, которая находится примерно в 350 километрах к северу от Медины в сторону Сирии. В Табакат-уль-Кубра и у Ибн Хишама написано, что этот поход состоялся под командованием Хазрата Зайда бин Хариса, но из Сахих Муслим и Сунана Абу Дауда видно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, командующим этого военного похода. Таким образом, в хадисе Сахих Муслим повествуется, что Аяс ибн Салима сообщает: «Мой отец, Хазрат Салима ибн Аква, повествует: мы сражались с племенем Фузара, и нашим предводителем был Хазрат Абу Бакр. Посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, назначил его нашим предводителем. Когда между нами и водой остался час пути, Хазрат Абу Бакр приказал остановиться в этом месте на ночлег.
Потом, когда мы и они достигли воды, Хазрат Абу Бакр атаковал их со всех сторон. Кто-то был убит, кого-то захватили в плен, а я наблюдал за группой людей, с которыми были дети и женщины. Я боялся, что они поднимутся на гору раньше меня. Те, кто были со мной, упоминали, что они боялись того, что эти люди смогут подняться на гору и исчезнуть. Я выпускал стрелы из лука между ними и горой, чтобы испугать их. Когда они увидели стрелы, они остановились. Я привел их, подталкивая сзади. Среди них была женщина из племени Фузара, на которой была старая шкура, и с ней была ее дочь, которая была очень красивой. Я привел их к Хазрату Абу Бакру. Хазрат Абу Бакр дал мне ее дочь в дар. Когда мы прибыли в Медину, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил эту девушку к мекканцам. Хазрат Абу Бакр отдал ее им, но посланник Аллаха Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, взял и отправил ее в Мекку, и он сделал это для того, чтобы освободить многих мусульман, которые оказались в плену в Мекке. Это повествование взято из Сахих Муслим. В этом сражении лозунгом мусульман были слова «Умма, умма». Хазрат Сальма бин Аква повествует: «В тот день я собственными руками убил 7 человек. Согласно другому повествованию, 9 человек. Иншаллах, об остальном я расскажу в следующий раз. Сейчас я поделюсь воспоминаниями о некоторых покойных. Первое упоминание о Таибе Ахмаде Сахибе, бенгальце, который был дервишем Кадьяна. Он умер 11 декабря в возрасте 97 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Он родился в Бангладеш. В 1942 году он получил возможность официально заполнить анкету своего баята обета верности в Дакке. В 1945 году он впервые принял участие в Джальсе Саля на ежегодном съезде в Кадьяне. Также в 1945 году он впервые посетил Джальсу Саля на ежегодный съезд в Кадьяне и удостоился чести встретиться с Хазратом Обетованным Реформатором. В его сердце возникла такая любовь к Кадьяну, что после этого он не вернулся на свою родину. Он 2 года учился на специальных курсах для сельских проповедников, оставаясь там, в Кадьяне. В это время, в 1947 году, произошло разделение страны, и он подал заявку на проживание в Кадьяне, которая была одобрена. В период дервишества ему предоставили возможность выполнять обязанности охранника в различных местах. Во времена дервишей им представилась возможность выполнять обязанности по охране различных мест. Он служил на различных постах в разных отделах Садр Анджуман Ахмадия. В начале 1950-х годов финансовое положение общины было слабым, и глава Садр Анджуман Ахмадия Кадьян объявил, что те дервиши, которые могут заработать себе на жизнь, должны найти себе работу, потому что община не может предоставить им жалование и в настоящее время не может нести финансовое бремя. В свете этого указания они открыли чайную лавку на рынке за пределами Даруль-Масих и часто угощали гостей и бедных людей бесплатным чаем. Он заключил брак с разведенной женщиной из Кералы, госпожой Аминой. У них была одна дочь, и он заботился о дочери. Некоторое время назад у него возникли серьезные боли в коленях, и ему стало трудно передвигаться. Доктора посоветовали ему сделать операцию, но он не согласился и молился с рыданием и глубокой скорбью. Однажды ночью он увидел во сне Хазрата Обетованного Мессию, мир ему, который показал ему несколько трав на Бахишти Макбара. После этого постепенно боль в его коленях, по их словам, прошла, и он снова стал регулярно приходить на молитву в мечеть Алякса и мечеть Мубарак. У него была безграничная любовь к институту Ахмадийского халифата и прочная связь с ним. Он интересовался спортом, поэтому у молодежи с ним была особая связь, он поддерживал их и приходил на спортивные площадки. Таким образом, это был один из его планов по воспитанию молодежи. Согласно указанию Хазрата Обетованного Реформатора, да будет доволен им Аллах, во время раздела страны 313 дервишей остались в Кадьяне. Он был последним из этих дервишей.
Теперь в Кадьяне не осталось ни одного дервиша. Нынешняя джальса Саляна в Кадьяне впервые пройдет без дервишей. Она начинается сегодня. Теперь новое поколение, проживающее в Кадьяне, должно с верностью и преданностью проводить свою жизнь, сохраняя традиции своих предков, пожертвовавших своей жизнью служению. Пусть Всевышний Аллах дарует им такую возможность. Второй покойный Мирза Мухаммад Дин Нас Сахиб, глава Садр Анджуман Ахмадия, Рабва, Пакистан. Он был сыном Мирза Ахмаддин Сахиба. Он умер несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Аллаха он был муси. Ахмадият в их семью пришел в 1942 году посредством его отца, который принял Ахмадият посредством одного мусульманина Ахмади по имени Хашматтулла Сахиб. Покойный Нас Сахиб был женат на дочери Саида Абдуль-Хади Сахиба, Саиде Нусрат Джахан Сахибе. У них был один сын, который умер еще в молодости. Он воспитал племянника и племянницу как своих детей. Его племянник тоже болен, пусть Всевышний Аллах исцелит его. Покойный поступил в Джами Ахмадия в 1965 году. До этого он уже получил степень бакалавра и успел немного поработать. После этого он поступил в Джамию и окончил ее в 1971 году. После ее окончания он служил миссионером в Пакистане. Затем он был назначен на должность преподавателя в Джамия, где проповедовал морфологию, синтаксис, литературу арабского языка, фикх, историю и тасаввуф. Он также служил на посту проректора Джамия Ахмадия в Рабве. Он прослужил в Джамия 37 лет. После этого он был назначен на пост вспомогательного главы Ислаху Иршад Талимуль Куран в Акфи Арзии. В 2018 году я назначил его на должность главы Садр Анджуман Ахмадия в Пакистане. Он прослужил на этом посту до конца своей жизни. Он также в течение длительного времени прослужил в таких вспомогательных организациях общины, как Худамуль Ахмадия и Ансаруллах. Он был президентом второго ряда Ансаруллах. Он также служил на посту редактора газеты «Халид» и «Ансаруллах». В 1994 году покойный в течение более месяца отсидел в тюрьме на пути Всевышнего Аллаха. Он также был членом отделения Даруль Каза, Маджлиси Ифта и членом комитета по фикху. Он также служил на посту секретаря Байтуль Хамд. Он также служил на посту президента арабского отделения. Он обладал глубоким знанием арабского языка. Его супруга пишет: «Смысл всей его жизни состоял в следовании девизу общины «Любовь ко всем, ненависть никому», и я свидетельствую об этом». Его племянник пишет: «Однажды он сказал мне: я стал совершать молитву тахаджуд в 10-летнем или 12-летнем возрасте, и до сегодняшнего дня, если только не заболею, я продолжаю совершать эту молитву. В этом же возрасте я стал совершать коллективные молитвы. Я всегда молился в мечети, кроме тех дней, когда я болел, и врачи не рекомендовали мне молиться». Еще один его родственник пишет: «Однажды я ночевал у него. Зимние ночи были длинными, и я заметил, что он вставал ночью и около 4 часов совершал молитву тахаджуд. Он говорил, что в длинные зимние ночи нужно совершать продолжительный тахаджуд». Его племянник пишет: «Что касается 2 ракатов навафиль дополнительной молитвы, то он стал совершать ее со времени Хазрата 3-го халифа обетованного Мессии, да пребудет с ним милость Всевышнего Аллаха. Он регулярно совершал эти дополнительные молитвы. Он часто приезжал сюда на Джальсу Саляна и при встречах всегда выражал большую искренность и преданность. Я всегда видел в его глазах искреннюю любовь и привязанность. Я видел его высокий уровень подчинения. Когда бы я ни приглашал его, он всегда ставил условие, что все молитвы он будет совершать за спиной халифа времени. Если кто-то мог подвести его до начала намаза, он ехал вместе с ним, а если нет, он сразу отказывался ехать с ним». Его брат Муштак Сахиб, который проживает здесь, пишет: «Мой брат посвятил свою жизнь служению религии по желанию моего отца.
Он прекрасным образом до самого конца своей жизни выполнял свое обещание. Он хотел посвятить свою жизнь служению религии после получения высшего образования, поэтому он сначала получил степень бакалавра. После окончания джами один из египетских университетов предложил ему высокую должность с хорошей зарплатой, но он отказался и сказал, что он посвятил свою жизнь служению на пути Всевышнего Аллаха. Это случилось в то время, когда его жалование миссионера составляло всего лишь 40 рупий. Это были очень трудные времена. Мубашир Ая Сахиб, ректор Джами Ахмадия в Рабве, пишет о том, с какой ответственностью относился к своей работе покойный Мухаммадин Нас Сахиб. Он пишет: Мухаммадин Нас Сахиб преподавал нам арабский язык. Однажды, когда мы были на 3-м или 4-м курсе, его сестра сильно заболела раком крови. Врачи отказались от ее дальнейшего лечения. Она жила в его доме. Однажды ей сделали переливание крови. После этого Нас Сахиб пришел в джамию, чтобы провести урок. В то время состояние его сестры было критическим. Во время урока пришел какой-то его родственник, и он вышел из аудитории. Затем он пришел и продолжил вести свой урок. В тот день мы изучали поэму на арабском языке, в которой были грустные слова. Во время чтения этой поэмы голос Нас Сахиба задрожал, и из его глаз потекли слезы. Мы были сильно удивлены. Как это возможно, чтобы такой мужественный человек, как Нас Сахиб, мог плакать? Одним словом, он довел свой урок с великим достоинством и после его окончания быстро вышел из аудитории и направился к себе домой. Позднее мы узнали, что родственник, который приходил к нему во время урока, пришел сообщить ему о плохом состоянии его сестры. Однако Нас Сахиб поставил на первое место свои прямые обязанности и ушел только после того, как провел урок. Его сестра, вероятно, умерла сразу после окончания урока. Покойный обладал многими хорошими качествами. Он полностью выполнил свои обязанности, посвятившего свою жизнь служению религии. Он обладал бесконечной любовью и преданностью к институту Ахмадийского халифата. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Третий покойный, уважаемый Хайкиев Акмурат Сахиб. Он умер несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Он был национальным президентом общины Туркменистана. Он познакомился с общиной посредством доктора Алим Сахиба и Равиля Бухараева. Их совместные проповеди привели его к Ахмадияту. Благодаря их проповедям в своем сердце он уже принял Ахмадият. В 2010 году он впервые принял участие в Джальсе Саляна, ежегодном съезде общины Великобритании. Он встретился и со мной. После этого он принял участие в церемонии принесения международного баята обета верности. Он был очень рад тому, что принес баят на руке халифа времени. Один человек написал, что во время повторения слов баята, по причине крепости его веры и его преданности, на его лице были видны происходящие с ним изменения. По его словам, узнав о его кончине, он не мог поверить, что это тот самый Акмурат Сахиб, который некоторое время назад со смехом разговаривал с ними. Несколько лет назад он начал переводить Священный Коран на туркменский язык и завершил его перевод в прошлом году. В прошлом году, после Джальсы Саляна общины Великобритании, он попросил у меня разрешения побыть здесь подольше. После получения моего разрешения он пробыл здесь подольше. В эти дни он совершал намазы. Кроме этого, с помощью Центрального русского отдела общины он подготовил перевод Священного Корана в формате книги. Покойный был не только первым мусульманином Ахмади Туркменистана, он был также первым президентом общины Туркменистана. Он служил на этом посту до конца своей жизни. В одном из своих интервью он сказал, что был мусульманином с рождения, но придерживался традиционного ислама. Это было время СССР, и он тоже поддерживал коммунистический режим.
Однако в нем еще сохранялись основные исламские ценности. Он изучал математику, но прежде всего он всегда находился в поисках Бога. Какого Бога? Аллаха или какого-то другого? Это отдельный вопрос, но по его словам он был в поисках Бога. По его словам, он знал некоторые аяты на арабском языке. सोवियत यूनियन का ज़माना था और कम्युनिज्म का हामी भी था, लेकिन मखसूस इस्लामी इक़दार उस वक्त भी हमारे अंदर महफूज थी। मैंने रियाजी में तालीम हासिल की, लेकिन बुनियादी तौर पर मैं हमेशा खुदा को ढूंढा करता था। कौन सा खुदा, अल्लाह ताला या कोई और, ये अलग सवाल है, लेकिन मैं खुदा को ढूंढा करता था। По его словам, после смерти его отца однажды он увидел сон. मैं कुरान करीम की कुछ आयात अरबी में भी जानता था। К нему пришел один старец, одетый в белую одежду. Его одежда была до такой степени белой, что он не смог ее описать. Он рукой указал на него и позвал его к себе. Но при этом он ничего не сказал ему, а просто подозвал к себе. Это произошло в 2001 году. После этого, благодаря проповедованию доктора Алим Сахиба и Равиля Бухараева, он узнал о пришествии Хазрата Обетованного Мессии мир ему. और उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस मुझे अपनी तरफ आने की दावत दी। Когда ему показали фотографию Хазрата Обетованного Мессии мир ему, он сказал, что это был именно тот самый человек, который подзывал его к себе. Как я уже сказал, он принял Ахмадият именно таким образом. В 2010 году он уже официально принес свой баят, обет верности. इस तरह इन्होंने अहमियत की। Он говорил, что не может выразить словами то чувство, которое испытывает внутри себя, поскольку он ощущает этот свет, которым его одарил Ахмадият. मेरे अंदर मौजन है, मेरी ज़ुबान इनको Он был искренним и преданным мусульманином Ахмади. Однажды он сказал, что он пропускает сквозь свое сердце все проповеди и речи халифа времени. По его словам, он так внимательно слушает их, что запоминает их наизусть. По его мнению, существование мира и обеспечение равных прав во всем мире связано с ахмадийской мусульманской общиной. अपने दिल और अपनी रूह में से गुजारता हूँ, कहते हैं। В прошлом году ему было нелегко остаться здесь после ежегодного съезда, поскольку в это время у него в Туркменистане должна была состояться свадьба, на которой должны были присутствовать все его родственники. Он тоже должен был присутствовать там в качестве главы семьи. Однако, по его словам, он посчитал, что для него в данный момент не было более важного дела, чем работа над переводом Священного Корана на туркменский язык. घर में एक शादी है जिसके तमाम रिश्तेदार मौजूद हैं, घर के सरबराह की हैसियत से मुझे वहाँ होना चाहिए, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त कुरान करीम के इस तुर्कमानी तर्जमे के काम से ज़्यादा Он считал служение Священному Корану самым важным делом для себя. Пусть Всевышний Аллах просит и помилует его. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах одарит возможностью его детей принять Ахмадият, если они до сих пор еще не принесли обет верности. नमाज़ों के बाद इनका После пятничной молитвы я совершу их заупокойную молитву Джаназа Гайб в отсутствии покойного. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر